Пока все обсуждают эту историю с Тищенко, случилось еще одно страшное происшествие, которым почему-то массовые СМИ особо не распространяются. И снова депутат, депутат, который совершил преступление, убийство. То есть у нас же депутаты — это особая каста людей, и они устраивают себе охоты на людей. На очередной из незаконных охот во время войны депутат Сумской облрады Игорь Кашук Якобы в состоянии алкогольного опьянения выстрелил Егеря, что привело к его смерти. Известно, что на месте происшествия присутствовал народный депутат от партии «За будущее» Игорь Молоток. Это персонажи, для которых не писан закон. И люди молчат. Долгий час неодноразово поведомлялось про незаконное поливании на Сумщине, в якому брала участь высокопосадовцы. Вы знаете, я сейчас вспоминаю слова Кузьмы, который говорил, что «Це все мая буты стреля не пызы». И так далее.